Продолжаем эфир телеканала выпуском новостей. В студии Василий Радченко и главное к этому часу. Транспортный налог изменят в Якутии. От его уплаты освободят многодетные семьи и авто на газе. Колл-центр по борьбе с коронавирусом заработал на базе IT-куба в Нюрбинском районе. Якутянин Петр Васильев выиграл второй рейтинговый бой на профессиональном ринге по боксу. Многодетные семьи Якутии владельцев автомобилей на газовом топливе освободят от уплаты транспортного налога. Об этом сообщили в Минэкономике региона. От уплаты транспортного налога освобождены жители арктических районов, а также инвалиды и законные представители детей-инвалидов. Кроме того, предлагается освободить от данного налога многодетные семьи и автомобили, перешедшие на газ, говорится в сообщении. Отмечается, что Якутия входит в тройку регионов с самыми низкими ставками транспортного налога в стране. Они были установлены в 2010 году и с тех пор не индексировались. Законопроект о внесении изменений в закон о налоговой политике предлагает повысить налог в 2 раза для автомобилей с мощностью двигателей свыше 200 лошадиных сил. Сегодня свой профессиональный праздник отмечают врачи-рентгенологи. С началом распространения коронавируса работа этих специалистов стала более востребованной. Именно рентгенологи проводят компьютерную томографию легких, выявляя их степень поражения у пациентов с коронавирусом. Специалисты отделения лучевой диагностики работают в 2 смены. Исследования проводят круглосуточно. Вся работа проходит в красной зоне, то есть в непосредственном контакте с больными коронавирусом. Исследования у нас проводятся постоянно. У нас уже есть все выработанный график, и все по графику подходят на исследования. Конечно же, есть тяжелые пациенты, которые поступают по санрейсу из отдаленных районов и из ближайших районов. Тяжелые пациенты все находятся в нашем инфекционном отделении, и мы непосредственно ставим им диагностику, предварительный диагноз, какое состояние именно поражения легочной ткани. Колл-центр оперштаба по борьбе с коронавирусом заработал на базе IT-куба в Нюрбинском районе Якутии. Главная задача – это разгрузить медиков Нюрбинской ЦРБ, на которых ложится огромная нагрузка. В центре в 2 смены работают операторы под руководством директора Центральной библиотеки. Специалисты же IT-куба оказывают им необходимую техническую поддержку. В офисе стоит большой светодиодный экран, где отображаются сведения по эпидемиологической ситуации в районе. Позвонить в колл-центр можно, например, если у человека изменилось самочувствие, не было симптомов, а потом они появились. Или же, если не получается дозвониться до своей поликлиники. Также колл-центр обзванивает находящихся на амбулаторном лечении пациентов. В случае, если им нужна помощь в доставке продуктов и лекарств, работники сообщают об этом в волонтерский штаб. На горячую линию Минздрава в сутки поступает до 400 звонков. Граждане жалуются, что не могут дозвониться до своих поликлиник. На помощь могут прийти мобильные приложения, такие, например, как облачная поликлиника и медсеть. О работе онлайн-сервиса Юлия Михайлова. Сотрудников нашей компании допускают на работу только при наличии маски и после замера температуры тела. Пока все в порядке. Ну а если термометр зафиксирует высокую температуру, сотруднику необходимо будет вернуться домой и вызвать врача на дом. Пожалуйста, оставайтесь на линии. Ваш звонок очень важен для нас. Дозвониться до поликлиники бывает непросто. Вызвать участкового врача на дом можно с помощью приложения «Облачная поликлиника». Приложение заработало с апреля 2020 года. С помощью приложения можно взять справку для ребенка в детский сад, оформить больничный лист, проконсультироваться с врачом. Не дозвонившись до поликлиники, многие якутяне атакуют горячую линию Минздрава. Сюда звонки поступают беспрерывно. Алло, здравствуйте, горячая линия слушает. Говорите. На линии дежурят медсестры, врачи, страховые агенты. В горячую линию Министерства здравоохранения Республики количество поступающих звонков в день сохраняется в районе 350-400 звонков. Режим работы горячей линии круглосуточный. Операторами на данный момент работают врачи, медсестры, специалисты территориального фонда обязательного медицинского страхования и страховых компаний.
Многие занимают линию по вопросам, не относящимся к пандемии, к примеру, как получить консультацию узкого специалиста, оформить санаторно-курортную карту и другим. Между тем, на линию не могут прорваться те, у кого обнаружились первые признаки ковид. Высокая температура, потеря обоняния и вкусовых ощущений, сухой кашель, боль в горле. Степень тяжести заболевания определит участковый врач. По результатам анализа на ковид будет назначено лечение. При более тяжелых признаках больного госпитализируют в стационар. Сохранение температуры тела выше 38 градусов в течение 3 дней. Также снижение насыщения крови кислородом ниже 95%. Также наличие признаков пневмонии более 25% поражения. Подлежат госпитализации также лица с сопутствующими заболеваниями, такими как хроническая сердечная недостаточность, сахарный диабет, лица, получающие гемодиализную терапию и другие. В эти дни, когда накалены до красна телефоны колл-центров, поликлиник и горячей линии Минздрава, можно воспользоваться приложениями «Облачная поликлиника» и вызвать врача на дом с помощью приложения «Медсеть». Юлия Михайлова, Павел Пахомов. Новости, Якутск. Музей Ярославского проводит детские интерактивы. В них ходят экскурсии, мастер-классы и различные игры для малышей от 2 лет и школьников. Занятия проходят по группам с соблюдением всех санитарных требований. Максимальное количество детей не более 4. С малышами кураторы занимаются индивидуально. Тема сегодняшнего интерактива была посвящена динозаврам, которые обитали на территории современной Якутии 140 миллионов лет назад. Стоимость за одно место в группе 100 рублей. Также по предварительной записи музей бесплатно проводит онлайн-экскурсии на платформе Zoom. Детские программы музея – это такой способ взаимодействия, когда дети приходят к нам в музей, и мы, скажем так, погружаемся с ними в среду. У нас есть различные занятия по различным тематикам и по разным возрастным группам. К нам приходят дети от 2 лет до ребят старших классов. Форматы занятий – это и игры для маленьких, и аппликации, и квест-игры для более старших ребят. Из фондов мы забираем мы берем чучела редких животных, и дети могут более пристально рассмотреть и изучить животных. Наши специалисты рассказывают о повадках животных, о их особенностях. То есть все это помогает детям расширить их кругозор и быть более заинтересованным в природе нашего края. Пианист, потерявший возможность двигать пальцами, впервые за 25 лет смог снова сыграть на музыкальном инструменте. Все благодаря инновационной бионической перчатке, рассказывает Роман Чуриков. Дирижер и пианист Жуан Карлос Мартинс впервые за 25 лет играет произведение любимого Баха самостоятельно. В 1995 году пальцы на одной из его рук оказались практически неподвижны после нападения грабителя в Болгарии. Игру на пианино пришлось забросить, как казалось, навсегда. Но в возрасте 80 лет Мартинс получил подарок, о котором не мог и мечтать. Мочь снова играть 10 пальцами после 25 лет инвалидности – это чудо. По-другому я не могу это назвать. Это чудо сотворил бразильский инженер Уберитан Бизаро. Он смог создать бионические перчатки, которые позволили Жуану Карлосу снова использовать едва активные пальцы. На создание гаджета Бизаро вдохновила технология, применяющаяся в Формуле-1 под названием ДРС. Это когда заднее крыло болида возвращается в исходное состояние после поднятия одной из его плоскостей. И точно так же специальные, напечатанные на 3D-принтере пружины возвращают пальцы пианиста Хуана Карлоса в состояние покоя после нажатия клавиши. Сам музыкант сначала не поверил, что такое возможно. Насколько много для него значит возможность снова играть на любимом инструменте, можно судить об одной из историй его юности. Когда мне было 28 лет, я повредил локтевой нерв на правой руке. Это был несчастный случай. Я подумал, что никогда уже не смогу играть, и задумался о самоубийстве. Уже взял лезвие и отправился в ванную. Но тут зазвонил телефон. Я не хотел брать трубку, но все же почему-то решил ответить. Это был мой преподаватель. Он отговорил меня от суицида. Но если бы я не взял трубку, меня бы тут уже не было. Как уверяет создатель перчаток, принцип их работы предельно прост. Он создал первый прототип всего за 4 дня и потратил на это меньше 100 американских долларов. Причем его изобретением уже заинтересовались в Европе, и первые коммерческие экземпляры гаджета уже отправились в Старый Свет.
Так что не исключено, что вскоре жизни тысяч людей станут чуточку лучше, прямо как у Жоана Карлоса Мартинса. Конкурс за сохранение языкового многообразия «Ключевое слово» стартовал в России. Об этом говорится в сообщении Федерального агентства по делам национальностей. Отмечается, что премия «Ключевое слово» как раз способствует сохранению и развитию языков малых и больших народов России, и, конечно же, русского языка, являющегося межэтнической консолидацией и объединяющего все народы нашей Родины. Общероссийский конкурс проектов инициирован в 2017 году и призван подчеркнуть языковое многообразие России, поощрять особый вклад лауреатов в сохранение языкового наследия, а также продвижению русского языка за рубежом. Якутянин Петр Васильев выиграл второй рейтинговый бой на профессиональном ринге. Вчера в Стамбуле прошел очередной рейтинговый турнир по боксу среди начинающих профессионалов. В рамках боксерского вечера состоялся второй поединок в карьере для якутского боксера Петра Васильева. Он выступал против турецкого спортсмена и выиграл единогласным решением судей по очкам. Несмотря на то, что визуально турок смотрелся крупнее якутянина, превосходство было заметно во всех раундах поединка. Как рассказал тренер и менеджер боксера Семен Лукин, его подопечный провел в целом хороший бой. Спортсмен выполнил в ринге все его установки. На этом пока все. Не забывайте носить маски, дезинфицировать руки и держать социальную дистанцию. До встречи в эфире.